Ну, зато не в грязь и мягко. Километров за 24 минут 16 секунд. Темп круга 8 минут 48 секунд на километр. Ну что, как ноги? Сначала чуть-чуть, сейчас уже так. Нормально. Ну? Блин, посередине бугорок и с него сносит. Километров за 51 минут 56 секунд. Темп круга 6 минут 45 секунд на километр. Все, приехала. Наверное, сориентироваться. Стовочек-то дальше, наверное. Туда. Повалиться, говорю, не боишься? Можно поездить. Сейчас под воду булька. А я сейчас еду. Пизданусь так пизданусь. Не. Шухарись. Клы. По ставочку катаемся. Да, главное не провалиться только. Я не думаю, что лед еще сильно толстый сейчас. Сколько тут мороза? 3 дня? Маловато. А? Класс. Она прикольно по пухляку так мягенько. Прикольно. Так шуршит мягенько. Она в одной точке вдвоем не находится. Здрасте. Провалиться? Не боитесь? А вы не? Чего? А. Куда? Поехали на Терекон. Собака, ты не кусаешься? Нет. Фу, запахи какие-то тут. Собака на лесу похожа. Фух.
Уже ноги полные снега. Вечно нас придет куда-то, куда не надо. Ну, может, за какой-то, блин. Это передняя лапа одинаковая, а задняя то. Класс, я очень ценная информация пошли. А где-то был, да, тут какой-то. Ну, вокруг не пришлось обходить. Так вот можно пройти. Фу. Капец какой-то. Мне надо рукавицы снимать, мне надо телефон доставать. Тем более проходить, а против солнца сфоткаешь. О, жесть, мне жарко, блин. О, открываются, блин, прекрасные виды. Набасаешься там. Чего? Можно было по нему съехать, его бог подпортил. Как съехать? Ну, не сидишь? Так и едь себе туда не дают. Покоряем вершины донецких терриконов, блин, на велосипеде. Капец какой-то. Красота. Все? Мы на него поднялись? Расстилаем постилку, загораем. Ксюшенька сходит с ума. Вон он побежал, да. Сфоткать меня? А, телефон доставай. Сколько мы не катались? Месяца два? Ну, в этом году не катались, а уже почти. Ну, горячий. Ну, постилку пошли. Открытие нового. Открытие, блин. За открытие сезона, который мы не закрывали. Ты что, застряла? А ты стоишь вообще. Так я равновесие держу. Тебя снег держит. Поехали. Я прям по снегу. 6 километров за 1 час 42 минут 30 секунд. Нет, с Буграна еще что-то едет чуть-чуть. 34 секунд на километр. Снег не такой рыхлый, был более грубый. Вот оно и есть. Колеса проваливаются, капец. Они тонкие. Разрезают. Что там, не едется? Фу. Вроде выбрались, да? О. Блин, чуть с колеи съезжаешь и все. Невозможно ехать. Там хрен его знает.
Направо давай. Какая-то грязь, блин. Блять, в нее не упасть, блядь. Давай, сейчас направо. Фу, блин, ну и воняет тут у них. О, тут накатано, видишь? 7 километров за 1 час 55 минут 53 секунд. Темп круга 13 минут 23 секунд на километр. Можно на ВАЗе, там ларек на улице есть, да. Открыть. Фух. 10 километров по снегу, то же самое, что, блин, 50, наверное, по асфальту. Ну, капец, мне уже ноги отваливаются. Да? Ага. Не, у меня ноги не болят, у меня тут потихоньку. Сейчас такая во всем теле, знаешь, такая. Ля, все повалено, ля, поломано, блин, капец. Провода везде висят, блин, жесть какая-то, блин. Потом, блин, смерч какой-то пронесся, блин. Чуть не грохнулся. Чуть с середины тропинки съезжаешь и все. И нырнул, блин. Что-то и все, и хана. Сразу колесом ныряешь. Давай, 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 давай. Что ты сегодня не падаешь, неинтересно. Может, надо было правее взять. Еду. Yes! Ну чуть-чуть упал, подумаешь. Это что у меня полные кроссовки снега, вот это да. Не прикольно. Вот на гаражах чуть подчистили, смотри-ка. Нифига ты музыкальная, блин. Ух, ёпта. Что ж так скользко-то у меня, а? Здравствуйте. Опа-на, класс. Не ешьте, говорит, желтый снег, да?